В середине марта в правительстве Республики Саха-Якутия состоялся экологический совет, на котором рассматривалось санитарное и экологическое состояние 3 крупных городов Якутии – Мирного, Нерюнгри и Якутска. Глава Якутии Айсен Николаев констатировал, что в вопросах улучшения экологического состояния городов республика, к сожалению, находится только в начале пути. Конечно же, санитарные и экологические проблемы городов главным образом связаны с высокой концентрацией на сравнительно небольшой территории значительного количества населения, промышленных предприятий, транспорта. Город, конечно же, это особая экосистема. Степень ее изменения зависит не только от ответственности властей, но и активности самих жителей. Поэтому вопросы экологии и комфортности проживания населения включены в приоритетные направления федеральных проектов «Чистая вода», «Чистая страна», комплексная система обращения с твердыми коммунальными отходами, формирование комфортной городской среды и указа главы Якутии об экологическом благополучии Республики Саха-Якутия. Управление Роспотребнадзора рекомендует по городу Якутску, к примеру, увеличить количество уборочного автотранспорта, поливочных машин, обеспечить систему все-таки обеспечить раздельного сбора жидких и твердых коммунальных отходов, уборку прилегающих территорий к автомагистралям с тем, чтобы уменьшить запыленность в городе, предусмотреть финансирование и разработать дорожную карту по замене внутриквартальных сетей водоснабжения, решить вопрос с поведением дезинфекции по мусоровозам, мусорных контейнеров, спецавтотранспорта, озеленение городских улиц проводить деревьями, кустарниковыми растениями и дальше проводить надлежащий уход, санитарное состояние жилых многоквартирных домов, проводить уборки зимних наледей, прорывы отопления, канализации под домами и так далее. Управление Роспотребнадзора по Якутии, согласно требованиям законодательства в области санитарно-эпидемиологического благополучия населения, рекомендовало городским администрациям уделить особое внимание санитарной охране источников водоснабжения, содержанию мест накопления твердых коммунальных отходов, обустройству прилегающих территорий многоквартирных домов и контролю над численностью безнадзорных животных. Министр экологии Якутии Сахамин Афанасьев оценил экологическую ситуацию в столице Якутии как очень загрязненную. Уровень загрязнения атмосферы характеризовался как повышенный. Наибольший вклад в загрязнение атмосферного воздуха столицы вносят объекты теплоэнергетики, автомобильный транспорт, применение мелкофракционных песчаных смесей на автодорогах. С целью снижения влияния на атмосферный воздух предприятиям необходимо рассмотреть возможность перехода на наилучшие доступные технологии, обновить очистные сооружения, администрациям городов продолжить работу в части перехода общественного транспорта на газовое топливо, асфальтирование дорог с обустройством ливневых стоков, оснащением транспортом для уборки территорий. Регулярно устанавливаются факты их сброса на рельеф местности в лесном массиве. Наиболее приоритетным в этом направлении считаем необходимость реконструкции и модернизации канализационно-очистных сооружений поселка Жантай и строительства очистных сооружений поселка Табага, установку систем слежения за маршрутами ассенизационных машин. Экологическая ситуация в крупных городах Якутии достаточно серьезна и близка к критической. Вопрос с мусорными полигонами еще не решен. Мусорные операторы не справляются со своевременным вывозом мусора из городских микрорайонов. Численность населения городов растет, в основном из-за внутренней миграции. А за счет увеличения населения растет и количество мусора. И сегодня его просто разбрасывают на прилегающих к городам территориях. Еще одна проблема – вывоз жидких бытовых отходов все острее встает в столице Якутии. И это несмотря на то, что для ее предотвращения предприняты все необходимые меры. В частности, речь идет об отмене платы за вывоз жидких бытовых отходов на сливную станцию АО «Водоканал», введенной с 1 июля 2019 года. Это сливная станция. Сюда приходят фекальные машины, сливается всего города. Производительностью 10 тысяч кубов в сутки. За сутки сюда приходит от 240 до 300 машин сливаются. Общим объемом где-то в районе 2600 кубов.
То есть сюда все вот фекальные машины, которые существуют, частные, государственные, они обязаны сливаться у вас. Да, совершенно верно. Это специальный организованный прием стоков, фекальных стоков, с септиков, с частного сектора. В общем, начальная стадия. Машина приходит, как говорится, наполненная машина, ориентировочно где-то она 10 кубов в основном. Есть, конечно, по 8 кубов машина сливается в приемный лоток. Вот вы видите приемный лоток, машина сливается. По этому лотку вся вода поступает на решетки, где механическим способом удаляется мусор. Вот можете посмотреть в контейнере, что мы снимаем с решеток, какой мусор приходит вместе с водой. Потом через песколовку и в приемную камеру. С приемной камеры это все перекачивается в емкости накопители. И в ночное время, когда с города у нас минимальный приток воды, мы скачиваем ее на станцию биологической очистки, где она в дальнейшем и очищается. Сейчас находимся в здании очистных сооружений станции биологической очистки. Здесь очищается полностью вода, приходящая из города, канализационные воды, приходящие из города, плюс очищаются воды, которые приходят на сливную станцию. В среднем у нас приходит с города, будем ориентироваться по городу, сколько приходит, столько мы и очищаем. В районе 65-70 тысяч. Ну, в праздничные дни, например, или новогодние праздники, естественно, это увеличивается объем стоков. И плюс еще в районе 2-2,5 тысяч это фекальные стойки сюда добавляются со сливной станции. Сливная станция готова принимать жидкие бытовые отходы и готовить к дальнейшей переработке и очистке. Но что же происходит на самом деле? Жидкие бытовые отходы должны вывозиться на сливную станцию, где их объемы и степень концентрации контролируются и подготавливаются для дальнейшей очистки. Но этого не происходит. Владельцы ассенизационной техники зачастую предпочитают сливать содержимое своих машин в централизованную городскую систему канализации, а то и вовсе на рельеф, или, что гораздо хуже, в близлежащие водоемы. Их ничего не волнует, кроме собственной прибыли. Не то, что мощности водоканала и его оборудования имеют пределы, не то, что их выход из строя из-за повышенной нагрузки ведет к авариям и экологической катастрофе. Но частные ассенизационные автомашины никому не подконтрольны. Они сливают жидкие бытовые отходы там, где им удобно, и их ничего не останавливает. Здрасте. Что, сливаемся, да? Водоканала, да? Конечно, с водоканала. Вот номера. Вот сливаются, вот КНС мерзлотная. Вдвоем сразу. Шланг стоит. Все незаконно, сливаемся. Выбираем шланг. Номер машины 906 СВХ. На мерзлотке 2 сливается. Район СМУ-16, да? Происходит слив несанкционированных колодец водоканала. Здравствуйте, что сливаетесь? 5,6. Вот он производит слив несанкционированный. На глеб. Ты что делаешь-то?
Ты чего убегаешь-то? Выходи давай. Ты сделал правонарушение. А? Что говоришь? Что говоришь-то? Выходи давай. Кому я должен? А? Я заместитель руководителя. Ты что ты вообще имеешь право здесь гадить, что ли? Выливать, что ли? Экономить деньги на этом зарабатывать, что ли? А? Давай все. Выходи давай. Если поблизости нет колодца городской канализации, то частные фекальные машины просто сливают свое содержимое на рельеф той местности, которую выберут сами водители этой техники. Вряд ли можно придумать более яркий показатель их отношения к горожанам и экологии тех мест, где живут они сами, их семьи и их дети. Возможно, они просто не задумываются о том, что несанкционированный слив жидких бытовых отходов ведет к загрязнению окружающей среды. О том, что нечистоты сначала попадут в почву, а потом в подземные источники и в итоге в ту воду, что оказывается в домах жителей Якутска и его пригородов. А это грозит как минимум эпидемическими вспышками кишечных инфекций, не говоря о более серьезных заболеваниях, вроде гепатита или туберкулеза. Ответственность за нелегальный слив ничтожно мала. Инспекторов Министерства экологии в столице Якутии всего 4 человека, и те без автотранспорта, на котором можно было бы отслеживать ситуацию. Административная комиссия города Якутска ограничивается протоколами, на контроль выполнения которых нет то ли сил, то ли желания. Уважаемые работники ГИБДД и вовсе не принимают в контроле над вывозом жидких бытовых отходов никакого участия, лишь изредка ограничиваясь проверкой специализированных машин. Сегодня в условиях угрозы распространения коронавирусной инфекции, которая, как уже установлено, может распространяться и через жидкие бытовые отходы, надо ужесточить меры наказания за их нелегальный слив. Надо принять меры по ужесточению санитарного контроля над вывозом твердых коммунальных отходов, которые формируются гражданами, живущими в режиме самоизоляции. Если этого не сделать сейчас, накануне непредсказуемого весеннего паводка, то будущее столицы Якутии и других крупных городов республики, рискующих утонуть в нечистотах, будет просто непредсказуемо.